Уважаемые господа, сегодня очень замечательный день для нашего проекта. И этот замечательный день характеризуется двумя очень хорошими событиями. Событие первое, то, что мы начинаем действительно очень интересный проект, который как для каждого человека, как для государства, как для социума в целом, очень важно на данный момент времени Семейный бюджет, бюджет страны, который характеризуется энергосбережением, доступностью, экологичностью. И слава Богу, что в Украину тоже эти проекты пришли. Это первое. Второе, что проект характеризуется не только архитектурой, не только конструктивными особенностями, инженерным оснащением этого дома а он характерен для нас как организационный проект, то есть синергия компаний, которые решили стать генеральными партнерами, партнерами этого проекта в организации, в конструктивной работе будет, наверное, иметь успех на будущее. Это прототип тех домов и в организационном и конструкционном плане завтрашнего дня, которые мы называем дом как товарная единица, чтобы люди, которым, для которых мы это строим, не должны, не должны это делать, как, как это делается сейчас. Должны приходить, покупать дома, вселяться и жить долгой и счастливой жизнью. Я, пользуясь случаем, хочу всех поблагодарить моих партнеров, что они доверили нам в этом проекте функцию застройщика генерального. И надеюсь, что Вовремя этот дом будет построен с данной эксплуатации. Спасибо всем большое.